Всем привет! Сегодня мы с вами посмотрим Минти. Минти от компании Come for Free. Она уже не новинка среди блайндбоксов, но для меня эта кукла как раз является новинкой. Честно сказать, я просто перепутала с другой серией, поэтому посчитала, что мне не будет неинтересно. Так, коробку я вам повернула. Можете посмотреть здесь, какие кукол вместе выходили в наборе. Regular Edition 1/4, Secret Edition 1/72. Так, ага, вот, понятно. То есть вот эта секретка у нас, это у нас все стандартные. Итак, давайте распаковывать. Коробка, конечно, видавшая виды, пришла с Тему. То есть покоцанная достаточно сильно, разбита, но, надеюсь, кукла целая. Тут что-то 10 раз уже переклеенное, какой-то адрес. Короче, я не знаю, что это. Ну, давайте открывать. Так, вот. Сколько тут много пластика, блистеров. Так, давайте разбираться, что и как. Так. Ага, тут у нас еще один блистер. То есть, мало того, что крышка, у нас еще вот блистер. Так, кукла. Так, давайте посмотрим саму куклу. Она у нас с волосами, которые можно укладывать. О, эльфийские ушки, это мило. Да, эльфийские ушки. Размер 1/6. Кстати, тело такое достаточно, это плотненькое, увесистое, тип БЖД. У нас опять здесь вставлена проволока. Много БЖД, кстати, вставляют теперь проволоку. Так, ну, компании блайндбоксов в основном ее вставляют. Так, в ногах у нас тоже проволока, то есть получается у нее будет очень хорошее удержание поз и хорошая гибкость. Так, ну вот, к примеру, по гибкости. Ух ты, как тяжело тут вытаскивается, ну-ка. Получится у меня вытащить здесь. Так, тут вот, все. То есть можем мы ее вот так вот усадить. Это у нас, кстати, выпуск кукла-сова, как я помню, потому что подготовились. Так, у нее вот здесь бинокль, ее аксессуары. Так, шляпка какая-то, распакуем попозже. Так, куда мне все это класть, чтобы потом убрать. Так, давайте смотреть, что у нас тут вместе с куклой входит. Это у нас для укладки волос, я так понимаю. Это у нас фит. Это у нас дополнительные части. Так, какой-то буклетик. А давайте, кстати, сразу и посмотрим. Так, открываем. Так, открываем. Сова. Персонаж. У нас здесь сова Минти. Так. Ну, кстати, буклет красивый. Мне прям нравится. Я просто синий цвет люблю. Вот и все. Давайте посмотрим. Вот у нас второй. Не буклет, а целая инструкция. Разворачиваем. Само тело Минти, сама кукла, как у нее проходят здесь резинки, чтобы перетягивать по одежде, что... вот, кстати, инструкция к очкам данного персонажа. Так, на этой стороне у нас что? На этой стороне у нас опять дублируется то же самое кукла, показывается комплектация, почему-то только другой базовый. Здесь у нас получается крючок, как менять крючки на ногах, голове. Так, по прическам со всех сторон, как должно выглядеть, как укладывать. Ну, вот это мы посмотрели, кстати, полезная информация. Уточню сразу еще, что в приложении китайском Redbook можно также посмотреть обзоры компании, как они укладывают волосы и одевают персонаж. То есть я перед тем, как снимать видео, сама тоже решила посмотреть эти обзоры, чтобы сориентироваться по деталям, потому что я на всех посмотрела, но, по крайней мере, я хотя бы не теряюсь сейчас в тексте. Так, вот у нас Come for Free одежда в одном пакетике, все, давайте открывать. Заодно, кстати, напишите, как вам такой формат видео, потому что на данный момент я впервые эту куклу вижу, впервые здесь все трогаю и не знаю, что, где, куда. Да, я, конечно, что-то подготовила, но по персонажу я не знакома, не трогала. Так что, если какие-то будут здесь сейчас бракованные вещи, то, ну, как прошло, я не знаю. Так, бант. Ой, кстати, бант прикольно с набивкой. Бант. О, прикольно, опять же, на заколочке. Мне нравится. Где бы такие маленькие заколочки купить, кстати, удобно для кукол. И бант, кстати, вот нитка лишняя, а так он хорошо, кстати, шит. Мне прям нравится вот этот бант. Так, что
носочки. Так, рукавчики. Что у нас? Кофточка. А, это зад еще был. Так, а теперь интересно, ляжет ли воротник. Так, 2 пары очков. Не знаю, из чего они сделаны. Вроде как металлические. Подобные очки, кстати, выпускает Ozon International компания. Еще очень давно она их начала выпускать для своих 1/6 кукол. Вот эта штука мне, кстати, очень понравилась, потому что я когда смотрела у компании фотографии и что они продают, компания продает очень много всего. Помимо кукол, они продают также дополнительные фиты ко множеству серий. И меня больше всего вот эта вещь именно интересовала. Укладочное средство для волос. А его как раз в продаже и не было. Вот здесь само укладочное средство. Щеточка. Расчесочка маленькая. И еще резиночки дополнительно. Но за это я очень благодарна, потому что укладочные средства я люблю. Кукол люблю укладывать. Убираю. Так, здесь у нас дополнительные части. Ух ты, какие милые ручки сложенные. Каблучные стопы. Сменные части для рук, чтобы можно было удобнее одевать руки. Кстати, а давайте сразу тогда их сейчас вскроем, потому что нам вот эти переходники понадобятся при одевании. Вот они, переходники при одевании. Это очень удобная, незаменимая штука. Как хорошо, что они появились. Честно сказать, очень рада. Так, еще у нас дополнительно сотрут. Сколько нам рук-то навалили. Прикольно, такие хваталочки кошачьи. Так, убираем. Что у нас тут? Обувка. Ну, обувку мы тоже будем сразу одевать. Она еще вот так вот. Она еще разделена. А здесь есть перфорация. Тогда давайте открываю. Так, мусор убираю. Так, ага, разрезики есть. Это приятно. Кстати, хорошо и покрашено в разные цвета. То есть основной цвет здесь коричневый, подошва черная, и еще у нас розочки прокрашены. Ну, круто, ребят, конечно, постарались для блайндбоксов. Хотя у блайндбоксов сейчас такое качество, что уже и думаешь про... Где-то куклы коллекционные сильно отстают. Это у нас шляпа. Тут какая-то у нас цепочка, интересно, она вниз, вверх, шестеренки, перья совы. Она так будет держаться, интересно, на голове, не знаю. Так, все, давайте одевать нашу девчонку. Ага, вытянула, меняю для удобства. Пока меняю, как раз расскажу, что я вот очень сильно спуталась в компании. И вот пока вот не прочитала, ничего не поняла. Я думала, что Минти это один выпуск, но на самом деле их 4 аж выпуска. И я вот как раз поняла, почему данная серия называется В4, потому что она просто 4-я по счету. Также помимо Минти компания выпускала Бонни. Бонни, Зайки, я их видела, меня они тогда как раз не привлекли, но я почему-то считала, что Бонни это называется сама компания, и в принципе на Come for Free больше не обращала внимания, мне казалось, что они выпускают вот как раз что-то другое наподобие рисовых историй. И как-то я забила на компанию. А тут я заглянула, оказывается, рисовые истории они вообще не выпускали. Они выпускали Бонни и 4 серии Минти, причем разные. Вот эта серия у нас называется «Песнь тумана». Перьевая песня тумана, как-то такое вот у нее название замысловатое. Честно сказать, я даже вот не припомню. Знаю, что выходили морские самоцветы. Мне они, честно сказать, не очень понравились, потому что маленькие. А вот эти меня по размеру прям привлекли. Еще я причем на них посматривала, думаю, большие, небольшие или маленькие. Потому что самоцветы я точно знаю, что маленькие. Мне подруга показывала сравнительные фото. Но я как бы, окей, опять маленькие, ну ладно. Знаешь, мимо меня. А тут, кстати, хороший такой размер. К сантиметрам 25, мне кажется. Сарафан модель, кстати. Давайте сразу про сарафан скажу. Как тут бантик, конечно, красивый. Сейчас надо его разгладить. Что? У нас персонаж сова. Видимо, в какой-то академический у нас здесь уклон или в какую-то науку, потому что на юбочке у нас римская цифра 2. Вот это, мне кажется, кстати, нотный рисунок. У нас здесь двойная юбка в сарафанчике пришита, шестеренка какая-то и воротник загибается. Ну, блин, это надо все проглаживать, это надо все укладывать. Я ж тут вспомнила, у нее же в глазах тоже шестеренки. Это же для меня прям был самый классный момент. Итак, снова приходим к нарукавничкам.
Опять же, Минти это у нас БЖД формат. Это кукла на резинке. Да, это не полиуретан. Но при этом качество достаточно у кукол хорошее. Компания себя позиционирует как компания Future Culture and Creative и Made in China исключительно. Кстати, мне вот это вот понравилось очень, то, что компания ассоциирует себя Made in China, то есть она это заявляет гордо. Здесь на самом деле куклы очень качественные, очень приятные. Так, и шляпка. А шляпка у нас как должна? Вот так вот быть вот это вот. Ну-ка. Ну, на голове прямо она держится. Но мне, честно сказать, вот не очень вот эта вот цепочка нравится. Или она может быть в другую, может быть бочком хотя бы. Ну, не знаю. И вот у нее бинокль ее. Что я еще могу сказать? Я как раз специально для сравнения взяла напечатанное тело Микс Ангел, которое тоже скоро выйдет. Я считала, что Минти с ними очень похожа. А давайте я, кстати, сниму обувь, чтобы у нас не было вот этого дополнительного каблука. У Микс Ангел можно скачать вот этот манекен и распечатать его. Они выкладывают свой файл. Итак, сравниваем. Ну, кстати, чуть-чуть поменьше в плече. А также я еще взяла такую от Джидон. Песня тысячелетия. Выглядит одинаково, хотя я считала, что Минти будет больше. Странно, конечно. Ну-ка. Вот мы ее ноги видим тоже. Так, так. Угу. По-моему, одинаково по росту. Но почему-то вот Минти прямо считается, как будто она больше. Возможно, как раз за счет вот этой головы и более больших бедер, более вот такой вот фигуры, она как раз и выглядит как-то вот так вот помассивнее. Так, все, мы сравнили, мы посмотрели, мы одели. Было ли вам интересно, или уже это обзор достаточно старой серии? Как вы скажете, пишите, комментируйте, поддерживайте. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.